Хотелось бы несколько как бы ну, подкорректировать и добавить э, сказать о том, что на данный момент, поскольку строительным бизнесом в Украине занимается, очередь частная структура, то интерес в первую очередь представлены их. И до начала кризиса строительный бизнес э, показывал рентабельность просто сказ сказочную для Украины и в принципе э, ну, довольно необычно для Европы, то есть это от 40 до 300% рентабельности. Следует также отметить, что высокая как бы ну, что ли, степень спайки дружбы строительного бизнеса и чиновников, отвечающие за разного рода разрешительные документации, связанные со строительным бизнесом, со строительством, защищенным строительством крайне велика и, ну, возможно, самая крепкая из всех возможных видов взаимодействия чиновников и бизнеса вообще. Вот. И несмотря на такую высокую рентабельность, до 300%, некоторые представители строительных компаний, либо эксперты данной области заявляют, что по крайней мере до кризиса около до, ну, вплоть до 50 процентов, то есть до половины стоимости конечной себестоимости жилья составляли средства выделенные на разного рода махинации, откаты взятки.